В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. 23 декабря глава Республики Айсен Николаев выступил с посланием Госсобрания Ултумен на 2026 год. Как будет жить и развиваться регион в новом году, об этом мы сегодня и поговорим. Гость студии вице-спикер парламента Якутии, председатель бюджетного комитета Юрий Николаев. Юрий Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Вот в Якутии примут обновленную стратегию социально-экономического развития до 2036 года. Какие отрасли станут такими флагманами развития экономики? Ну, наверное, это абсолютно правильное решение. К сожалению, мы об этом, наверное, мало думали. Было очень много проблем, а Айсен Сергеевич смотрит далеко вперед. Да, вот тут та стратегия, которая уже принята, да, в связи с тем, что мы сейчас переживаем такие серьезные моменты в целом и в мире, да и в Российской Федерации, и в нашей республике, конечно же, вот буквально последние 4-5 лет многое из той стратегии, которую мы были, было принято, вынуждены менять, где-то в сторону уменьшения, где-то там в сторону развития. Сегодня, наверное, пора. Вот он на своем послании нас и народных депутатов республики, и исполнительная власть направила на то, чтобы мы все-таки в 2026 году должны стратегию поменять с учетом уже сегодняшних явлений, сегодняшнего ситуации в целом в мире. Поэтому эта стратегия, это же непростой документ, это очень серьезный документ. Мы до 30 года должны запланировать, даже до 35 года уже. Поэтому тут работа, наверное, в течение 2026 года мы его приведем. У нас есть комитет, который занимается данным вопросом. В него включены практически все комитеты Государственного собрания Ултумена. Они совместно с правительством. Мы находимся в единой комиссии по обновлению стратегии, поэтому мы готовы в 2026 году вот это послание мы, конечно, исполним. И вот при нарастающем санкционном давлении экономика республики сохраняет устойчивость, да, и по итогам 2025 года валовой региональный продукт превысит прошлогодний уровень. Превысит ли? Хорошо, что у нас очень много крупных предприятий, которые ориентированы на экспорт. И, к сожалению, многие, особенно касается, да, мы об этом говорим много, и сегодня уже сама компания Якуталмаз Алроса испытывает серьезные проблемы из-за санкций принятых. Но и у нас есть предприятия, которые к этой санкции не подвержены, да. И наши недропользователи, особенно это касается сегодня добычи золота, они, несмотря на те проблемы, в целом мире идет обновление цены на золото, поэтому те компании, которые занимаются добычей золота, в этом году достигли рекордных значений своей добычи, да, это почти в этом году, в 2025 году, но еще осталось. Я думаю, еще она будет обновлена, по прогнозу до 56 тонн мы должны, это рекорд. Даже в советское время столько золота не добывали, мы в Российской Федерации на втором месте, да. Это добавило, у нас сегодня в развитии идет добыча угля. Мы обновили 50 миллионов тонн угля в 2025 году. Но мы надеемся, в принципе, даже в 2025 году по добыче угля у нас план был более чем 50 миллионов. Но все-таки мы обновили рекорд 50 миллионов. Вот эти предприятия, конечно, дали возможность в 2025 году не только удержать, но еще и увеличить наш валовый продукт. Тут надо говорить о том, что в свое время в республике был принят, и он был утвержден на уровне Российской Федерации, это план развития энергетики, транспорта до 2020 года, так называемый план 2020, в котором основная степень была все-таки уйти от единственное бюджетообразующее предприятие, Алроса, да, были запланированы мероприятия по железной дороги, да, чтобы железная дорога пришла до Якутска, чтобы к нам сюда привлечь добытчиков газа, нефти. И это нам на сегодня удалось. И сегодня, когда компания «Алроса» переживает серьезные проблемы, как раз нефть, газ, золото
уголь нас спасает, и вот ту доходную часть бюджета, которую мы в этом году от запланированной компанией «Алроса» не получили, это в том числе и дивиденды, и налог на прибыль НДПИ, мы его закрыли вот именно доходами вот этих предприятий. Поэтому тут надо сказать огромное спасибо предыдущим нашим руководителям, нашим исполнительной власти, которые своевременно приняли. Поэтому мы должны их только благодарить. Да, действительно. Также глава обратил внимание на увеличение доходов бюджета республики. Да? Какие можно изыскать еще резервные? Знаете, наверное, самый такой вопрос, которым мы и раньше занимались, и сегодня исполнительная власть этим вопросом занимается. Мы на сегодня налог на добычу полезных ископаемых. В свое время была достигнута договоренность властью Российской Федерации, федеральной властью, о том, что НДПИ на добычу алмазов 100% оставить в республике. Так как мы более 90% объемов добычи Российской Федерации добывает именно в Республике Саха-Якутия, это, конечно, в то время сыграло огромную роль. Мы получили защищенную статью доходов, 100%. Поэтому мы в то время, когда компания развивалась, конечно же, это была существенная часть. Да? У нас доходная часть доходила практически до 70% от тех налогов и социальных выплат от компании «Алроса». Да? Сегодня, к сожалению, это падает, мы это видим. Да? В то же время мы в основном тоже ориентируемся на добычу нефти и газа. И было тогда принято, наверное, решение такое, что мы вам НДПИ по алмазам 100%, а остальные мы не трогаем. Да? И в свое время мы тоже к этому вопросу подходили, нас просто предупреждали: ребята, если вы сейчас начнете добиваться своей доли от нефти и газа, мы можем потерять 100% потому что они скажут: так давайте 50%. Поэтому лучше, как говорится пословица, лучше держать синицу в руках, чем журавль в небе. Да? Сегодня жизнь показала, что да, компания «Алрос» сегодня пребывает в такой стадии своего развития, остановилась, есть проблемы. Поэтому сегодня пришло время, когда мы должны, наверное, совместно, и исполнительная власть, и парламент республики добиваться, чтобы и от добычи газа и нефти у нас, в принципе, по НДПИ были определенные нормативы. Плюс ко всему мы должны привлекать. Сегодня мы сохраняем, конечно, баланс. Да? Мы же говорим, 50% у нас дохода бюджета идет на социальную часть. Но чтобы обеспечить наши социальные выплаты, социальные направления, мы же должны получать доходы, в первую очередь. Сегодня мы плюс-минус сохраняем эту стратегию, хотя я чувствую, может быть, даже у нас перевалит социальная часть, чем там. Поэтому мы однозначно должны привлекать сюда хороших, крупных инвесторов. Сегодня пока нам это удается, и в дальнейшем мы должны привлекать. Сегодня надо привлекать инвесторов. Когда мы говорим определенные условия, кстати, глава республики об этом и правительство, и нам сказал, сегодня бизнес ощущает, скажем так, снижение положительного климата, инвестиционного климата, и он дал задание в своем послании, чтобы мы улучшили инвестиционный климат, чтобы к нам инвесторы шли. Это второе направление. И третье направление. Мы должны пересмотреть, наверное, налоговую свою политику, в смысле более жестче смотреть на эффективность этих льгот, которые мы даем. Не просто так давать льготы ради того, чтобы давать. Да? У нас, в принципе, таких налоговых льгот, наверное, осталось не так много. Как раз мы должны иметь сбалансированную политику по налоговым льготам. Да? И четвертое, максимально не обложить налогом, а максимально выявить
потенциальных налогоплательщиков, которые, в принципе, находятся на территории республики, но по разным причинам, ну, по нежеланию, возможно, да, они не платят. Да. Эта работа у нас ведет, у нас есть в правительстве специальная комиссия, которая занимается там, да, этим вопросом. У нас муниципалитеты некоторые очень хорошо этим занимаются, они просто выявляют на своей территории тех как бы, будущих налогоплательщиков, но которые не зарегистрированы в налоговой службе республики. Да. И вот эта работа постоянно целенаправленно ведется. Вот я могу отметить это политика Мирнинского района, очень, как бы, как пример. Да. Я знаю Верхоянский улус, в котором сегодня у нас новые недропользователи заходят, да, вот они с ним отрабатывают, договариваются определенных там, да, и ну, налог на имущество, транспортный налог. Вот это тоже наши как бы дополнительные темы, дополнительные потенциальные доходы вот там. Вот эта работа, если мы будем комплексно делать, мы, в принципе, даже в нашей ситуации можем существенно поднять нашу доходную часть. Ну а в 2026 году какие секторы экономики могут стать вот такими существенными донорами, и вот каким образом этого можно добиться? Самое главное, мы должны все-таки сохранить определенный баланс, вот то, о чем говорил, да, не увлекаться, как бы, увеличивать свою социальную часть, не оглядываясь, кто приносит доход. Да? Вот это, наверное, одно из существенных. В принципе, когда мы принимали бюджет Республики 26 года, планов 27-28 годов, в принципе, все наглядно открылось перед народным депутатом, да и перед правительством, да, когда у нас доходная часть не отвечает, вот очень много социальных расходов, а доходная часть, к сожалению, у нас растет, но не такими темпами, как растет наша расходная часть. В этом у нас существенная проблема. Мы хотим все социальные выплаты сохранить и даже увеличить в какой-то мере, новые социальные как бы, создать направления. Но в это же время мы не поддерживаем, например, газификацию. Денег не хватает. Да? Вот у нас проблема с коммунальной службой. Да? Это огромный пласт расходов, с которым надо работать, о котором сегодня глава республики довольно жестко сказал. Там, да? Это касается реорганизации в целом ГУП ЖКХ. Да? Вопрос очень больной. Вот сегодня у нас на улице уже почти 50 градусов мороза, да? И те ребята, которые занимаются коммунальной энергетикой, прямо все находятся уже круглосуточно, да, если бы в сутках было 30 часов, они и 30 часов этим бы занимались, да. Но в то же время есть районы, которые, в принципе, могут на себя взять эту нагрузку от ГУПа ЖКХ, районы, которые газифицированы, о котором Айсен Сергеевич говорил, именно в 2026 году это решение принимать. Притом это решение принимать не просто политически, вот забирайте, да, а надо очень хорошо оценить, потому что это отрасль такой, которая ошибку не прощает. Это одно. Второе, то, что касается даже вот наших муниципалитетов, да, в которых существенный расход вот, тепла, света потребляет, да, но, к сожалению, до сих пор есть проблемы по прибориванию наших бюджетных организаций. То есть бюджетные организации платят по установленной мощности, которая почти 2 раза превышает, чем если бы они платили бы по показаниям приборов. Вот эта задача до 1 сентября Айсен Сергеевич поставил. Вот дальше что? У нас есть проблемы по субсидированным рейсам, которым, кстати, наверное, один из самых жестких вопросов. Да? Это было говорено в предыдущем послании Айсена Сергеевича, да? И, к сожалению, он сказал, правительство республики не выполнило мои поручения, всего на 64% выполнены субсидированные рейсы. Да? Не то, что оставить, в основном у нас были такие задачи, да, оставить хотя бы на уровне предыдущего года. Но мы в этом году, к сожалению, не смогли найти средства. И многие арктические районы буквально с 1 сентября остались без субсидированных рейсов. Только вот в конце года определенные суммы появились. Проблемы, которые Айсен Сергеевич поставил и которые мы должны исполнить, это абсолютно реальные вещи, реальная задача, которые мы понимаем, вот когда мы принимали бюджет, это же видели, или надо отдать его на дополнительные какие-то социальные выплаты. В это же время наши поставщики, наши перевозчики остаются с большими долгами. У них же тоже дети, у них же тоже семья.
тоже социальная как бы сторона есть. Поэтому тут очень сложно было найти сбалансированность, но все-таки Арсений Сергеевич в своем послании нам, депутатам и исполнительной власти, поблагодарил за ту работу, которую мы провели при принятии бюджета, конструктивную, да, были проблемы, но в конце концов мы пришли все равно вот с теми доходами, мы расходы все-таки приняли такой обдуманные, там, да, поэтому мы тоже к концу года в послании получили определенный там стимул работать дальше еще продуктивнее. Это самое главное. Ну что ж, Юрий Михайлович, спасибо вам большое, что вы уделили время и ответили на наши вопросы. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.